Летом 2020 года группа из турклуба МГТУ имени Баумана под руководством Вастаева Александра совершила велопоход по горам Западного Кавказа 5-й категории сложности. Регион Кавказских гор расположен вдоль границы Европы и Азии, протянувшийся более чем на 1000 километров между Черным и Каспийскими морями. Разнообразие ландшафтов, обилие памятников истории и культуры придают особую привлекательность походам по Кавказу. Здесь известно множество горных маршрутов как первой, так и 6-й категории сложности, позволяющие наряду с выполнением спортивных требований познакомиться с интересным краем, его природой и историей. Регион хорошо обжит. Множество крупных селений и городов связаны автобусным сообщением и малой авиацией. Железные дороги со всех сторон огибают предгорье Кавказа и помогают в забросках к началу туристических маршрутов и выброске после их окончания. Наш маршрут начинается в городе Минеральные воды, но сначала я познакомлю вас с нашей командой. Итак, от Минеральных вод по асфальту посещаем города Пятигорск, Ессентуки и Кисловодск, а потом пробуем свои силы в предгорьях. От села Былым уходим в горы и через 3 перевала оказываемся у подножия Эльбруса. Далее совершаем серию петель по горам с выездом в предгорье. Примерно посередине маршрута останавливаемся на сутки в поселке Теберда. Отдохнув, продолжаем наше путешествие, берем несколько перевалов и выкатываемся на асфальт. Через Псибай, Мостовое, буковыми лесами и яблоневыми садами уходим на трассу до Майкопа, а оттуда, по дороге меж гор, достигаем финишной точки нашего маршрута – города Туапсе. Как всегда, маршрут на карте выглядит легче, чем он есть на самом деле. Ведь на плоскости тяжело почувствовать препятствия, а их там было немало. Друзья, позвольте показать вам, как выглядит велопоход 5-й категории сложности по горам Кавказа. И начну я с жары. В долинах солнце беспощадно нас подпекало, медленно вытягивало силы и лишало организм солей. Порой вода в бачках заканчивалась, а пополнять запасы приходилось из источников близ пастбищ. Однако Александр предусмотрительно включил в снаряжение ультрафиолетовый стерилизатор, и группа была обеспечена водой на протяжении всего похода. Отсутствие воды – это безусловно проблема, но ее чрезмерное наличие порой вызывало препятствия. На своем пути мы часто встречали горные ручьи. Они не сильно нас тормозили, но все же требовали сноровки в преодолении. Самым сложным для нас оказался двойной брод реки Кызылкол. В долине река состоит из множества рукавов, течение которых доставило нам хлопот. У подножия Эльбруса на высоте примерно 2800 метров Кызылкол выглядит как горный ручей. Поток воды все так же стремителен, несмотря на то, что мы практически у его истока – ледника Улу-Чиран. Водные преграды в походе – это не самое страшное. Порой обычная дорога вверх дается непросто. Подъем в перевал с велосипедом – то еще удовольствие. Сложная поверхность, крутые углы, а порой разряженный воздух проявляют истинный характер каждого, кто вступил на этот путь. Пешком мы ходили исключительно в сложных местах. Большая часть подъемов преодолевалась на низкой передаче.
Виды, открывающиеся с перевалов, выражают своей красотой. В этот момент смотришь на мир с высоты птичьего полета. Именно с этой высоты начинаются лихие и технически сложные спуски. Поход – это не всегда преодоление препятствий, принятие вынужденных лишений или превозмогание себя. В первую очередь, это дружная компания, незабываемые впечатления, единение с природой и новые горизонты, за которыми скрываются новые путешествия. Наш поход продолжался 22 дня. За это время мы проехали более 1000 километров через 5 регионов России и взяли 12 перевалов разной категорийности. Велотуризм в горной местности сложен. Множество факторов влияет на успешность миссии. И все же это не повод не идти за своей мечтой. Так, а где колеса? Дима, ты опять потерял колесо. Я опять колесо потерял, ё-моё. Тормозите поезд. Ну что, даже не с горниками. Саш, куда мы попали? Это что? Мы попали. Или контртеррористическая операция. Отлично. Кисловодск. Сладкую булочку пойдем возьмем. Пойдем сладкую булочку возьмем. Сладкую булочку. Вик молодец. Спасибо большое. Николаевский родник. Там же, где туалет. Отличаюсь. Настоящий североамериканский арбуз. Арбуз из Чироки. Что ты делаешь? Я варю суп. Я ем печеньки. Супы А ты? я варю только в походе. Готовлю место для сидения. Че, руки вводим? Вот, все. Я вот снимаю всех. Все заняты своим делом. Very beautiful, very well. А что это вы тут делаете? А мы тут кофейком балуемся. Почему болят ноги после бега с велосипедом? Там нет такой статьи? Аффирмации счастливого осознанного человека. О, оказывается, еще. Глубоко. Глубоко. Да. Доброе утро, команда! Привет, Эльбрус! Хузрук. Ну, по сути, ты пока не успеваешь на полдня на поезд, а не на день. Раз, два, три. Our leader is Berry Hunters. Товарищ руководитель, ну как вам пятерка? А команда? А велик ваш как? Говно.